Осторожнее. Че осторожно? Ну, живое. Тихо, Погоди. блин. Погоди. Че ты? Николаевич, яйцо в этой печке запечется? Еще как запечется. Африканцы, знаешь, что делают, блин? Они эти яйца в песок закапывают. Самолеты, между прочим, микроволновка. Военная вещь, понял? Только тихо. Включай. Садись. Ждем. Яйца в микроволновку класть нельзя. Вот Соколов, сволочь, посерил.